Представляешь, девушка завела кота еще до знакомства с мужем, но оказалось, что эти двое неплохо отдыхают и без нее. What are you doing? What am I doing? What are you doing? We're having spa day. Если ты не знал, почему кошки часто больше любят хозяев, чем хозяек, то это все объясняет. На другой день парень решил устроить релакс вообще всем котам в доме. Четвероногие не отказались от такого приглашения. Wait, you're already home? This again? Yeah, it's spa day. Некоторые люди говорят, что завидуют кошкам. Спишь по 20 часов в день, ешь до отвала, и все тебя любят. Что ж, этим котом точно хотел бы стать каждый из нас. Ему сделали массаж, маску для лица и даже про накладные ногти не забыли. Ну не везунчик ли он?